Вы знаете, в очередной раз, я так думаю, что это не последний раз, когда мы сегодня в лице Натальи Николаевны Тимошкиной почувствовали гордость за свой коллектив и за свой театр. Она сегодня на сессии областной рады была нагороджена вид знакомой областной рады, честь и слава житомирщины. Давайте мы ее все поздравим. Очередной раз. Очень Боже. приятно. Боже! Можно, можно целоваться в эфире. Вот так. Можно. женитесь да. мне. Спасибо, коллеги. Совсем немного осталось времени. В преддверии рождения нового э, детяти, нового спектакля. Это безумно волнительный момент, вот глядя на Петю, вы сами это понимаете, да? Его лицо говорит за себя. Спектакль выходит к Международному дню театра. Складней партии, просто скажу так. Дуже складней, пар. партии. Там я не слушаю, там так много просто... Вот почему экспериментальные вот, это появляются, потому что, например, там... Ну, от, актори деякі, актори освоїли музичні інструменти, скільки вони їх посвоїли там. Але от, таким шляхом йдемо. Але це... Взагалі ну, одруження це взагалі таке. Ну, ти, ти, для чого ти одружуєшся? Для того, щоб створити що, сім'ю. Для створення чогось такого, якогось неземного. Характеру, тому що це більш таке світле, більш небесне. Тому якби для мене одруження відбувається не в принципі, от, там кажуть, воно має відбуватися фактично не на землі, воно відбувається, на так? Ну, от, якщо брати такий варіант, то ми йдемо в такий момент, ми йдемо через будівництво. От, вистава буде, Це буде будуватися, ну, буде будуватися. От, будуть будуватися відносини, буде будуватися взагалі будівля, от, така от. Не, не в плані такої матеріальної. плане и там и все же таки будуется что-то Вы знаете, что сегодня не только на премьеру, мы сегодня не видим проблемы в зрителей. Сегодня на все спектакли у нас, не могу сказать, что аншлаги, но к аншлагам приближаемся. Сказать о том, что вот сегодняшний нынешний театральный сезон, у нас идет подготовка и репетиции, скажем, нескольких спектаклей. Вот сейчас параллельно с Авраменко на малой сцене. Я скажу пока о себе, а потом перейду к коллегам. Репетируется моноспектакль Владимира Дьяченко «Женщина в стиле оси». Я не буду врать и говорить неправду что-то такое высокопарное о том, что я давно вынашиваю замысел этого спектакля. Хотя на самом деле этот материал я читала, ну, чтобы не соврать, наверное, лет 15 назад. Итак, где-то в середине апреля состоится премьера. В чем особенность будет этого спектакля? Этот спектакль сейчас задумывается как театр-кафе, где, скажем, приглашенные должны сидеть за столиками, и это такая какая-то пробная новая форма, вот, поэтому что из этого получится, тоже не знаю, но не хочется себя как бы ограничивать, хочется чего-то пробовать нового, а вдруг да получится, скажем так. Значит, вот сейчас, сразу же после выхода премьерного спектакля, с 1 апреля, к работе приступает Владимир Михайлович Осляв. Я думаю, что он сам скажет о своей работе. Мы очень давно ведем с ним переговоры и хочет... Говорить о том, почему пригласили. Ну, я написал пьесу достаточно давно. Ее написал, она называется «Одр радости. Вот видите, в день радости и пьеса «Ода радости. Эта пьеса родилась после того, как мне попало в руки два листка сценария Ибрагимбекова ⁇ прикосновение ⁇ И вот на основе этого достаточно простой сюжета выросла та пьеса, которую я предложил театру. С чего? почему, про что? Собственно говоря, вот про что. Ну, мы все выстраиваем свою жизнь. Мы все стремимся жить в собственной радости. Хотя нас посещают печали, разочарования. Но, скажем так, радость является той жизненной целью, к которой стремится человек. К ощущению себя в этой жизни. История это связана с войной. Но война это как фон. И место действия происходит в храме, в разрушенном храме. Меня подтолкнуло к этому не только сам сюжет Ибраген Бекова, сколько вот такая формулировка. А что такое храм? В переводе, с, в переводе с древней армии, арамейского, это беседка с Богом. И вот мне захотелось, чтобы в этой беседке, разрушенной, которая когда-то была сотворена, оказались люди, которые нажрались этой войны, хотят, хотят радости. А сюжет, это найденные картины. Еще у меня что подтолкнуло. Вот совсем не случайно, что после освобождения Житомира, собственно говоря, чуть ли не первым приказом был образован наш театр. И совсем не случайно, вот мне жалко, что большинство наших людей не ходит и не смотрит музей, где были спасены картины во время оккупации. Вот это все подтолкнуло написание и к желанию воспроизвести это на сцене. Я хочу сказати, що е, до кінця сезону е, у нас предстоїть ще одна прем'єра, е, якою зараз знімається, е, е, хвилюється і е, вона коли починає працювати, мені кажуть, що, я так, е, що вона схожа на мене в цьому. Е, зараз от я з нею розмовляю, а вона десь там, на іншій планеті. И э, Инна ну, Диманеца очень дратует. Дуже... Что бы ты ей ни сказал, э, вот так, да, а уже там что-то вынашивается. И сейчас, мы э, уже говорили, Ирина Владимировна в очередной раз, я ей предложила, у нее это неплохо получается, э, детская сказка «Три поросенка». Ну, то есть мы идем пока по детской классике. То, что касается э, следующий год, э, скажем, э, юбилейный, то я думаю, что здесь помимо тех э, ну, премьерных спектаклей, которые должны выйти, естественно, будет э, ряд мероприятий э, к 70-летию. Потому что долго мы думали, как это должно происходить. Естественно, мы просто откроем театральный сезон юбилейный. Потом мы подойдем непосредственно к юбилейной угу. дате, а мы ее хотим все-таки провести тогда, когда был подписан э, указ, указ о э, том, что вот что, что, образование до да, Житомирского театра, это будет э, об, да. март да. месяц. Вот. Ну и э, план, да, уже 70 летия ну, мы уже составили. Но мы еще пока Но не можем, деньги нужны мы пока еще не можем должны. да ничего делать потому что для того чтобы делать разработано много очень идей много очень идей по поводу фотовыставки тят спектаклей над которыми работает наталья николаевна и очень много идей сегодня и в полиграфии и начиная сайт наш очень много идей мы, по-моему, 47 пунктов написали.